Добрый день, друзья. Тут еду грузиться. И проезжаю городочек сейчас. Ну, я на объездной, вот видите. Я на объездной. Городочек Палестин. Так что в Палестине мы находимся. Штат Техас. Еду хайвейчиками грузиться. Буду что-то такое грузить. 20 по Фаренгейту нужно держать. Будем ехать на Вашингтон. Там надо трейлера им оставить. Это, я думаю, какая-то курятина будет 100%. 20 по Фаренгейту оставить. Температура, то есть легкая заморозка. И в штат Вашингтон. Две выгрузки будет. Так что едем. Добрый день, друзья. 204-й хайвейчик. Повел GPS в сторону Форт Уорд. Так что будем на Вашингтон. Как я сюда ехал, а это чуть-чуть тут в районе Техаса, в районе Форт Уорта по-другому. А дальше будем туда, через Колорадо, через Вайоминг, Монтану и дальше ехать только наоборот. Так что едем, везем курицу. Курицу везем. У нас две выгрузки в воскресенье. Сегодня у нас среда. 234, но это через Орегон, а туда будет где-то на 50 миль дальше. Я проверял, если ехать через Монтану. Так что едем мы в штат Вашингтон. 5 и Эверетт. У нас две выгрузки. Так что газуем. Я подъезжаю практически к центру Далласа. Повело меня. Вот. Не знаю, видно, не видно. Даллас туда. Смотрите, какие стройки здесь. Что-то строят. Вау. Сколько здесь стройки. Ничего себе. Отели или что? Да, и 45-я впереди. 45-я. Даунтаун там по правую руку Далласа остался. Speed limit reduced ahead. Keep to the left on South Central Expressway, US 175. Так что Даллас. Походу мой GPS потерялся. Новая дорога. По мостикам таким интересным. Вау. Прикольно. А вот где Даллас центр. Даунтаун. Ничего себе. Proceed to the highlighted route. Круто. Смотрите, что происходит здесь с мостами. Чуть не туда, и все. Сколько здесь мостов переплетено. Ну, Техас это, да, это... Ой-ой-ой. Смотрите. Что происходит здесь. Куда ехать? Кому? И что? Это Форт Уорд, Texas. Ну, мы уже это... Я уже выхожу на 35-ю. Вот. И уже на 287-ю сейчас буду выходить через 2 мили. Буду выходить уже на 287-ю и по ней аж до Амарилло, Texas. Так что... Ну, впереди еще трафик, я смотрю, видите, красненькое в углу вверху. Это будет пробка. Надо это обогнать.
да? Дом возле дома, прям притык-притык. Это, наверное, в одном доме крикнешь, в другом слышно. И с этой стороны та же самая картина. Ну, апартменты это понятно, это большие дома, все такое. А это, смотрите, все дом возле дома. Subdivision. Кто-то купил землю, построил эти дома и продал дома. И еще за управление Subdivision денежку берет. 2 months free. О, 2 месяца бесплатно, если снимаете здесь, а потом будете платить. Интересно. Ну, скорее всего, будет это... Подписываешь минимум там на 2 года. Да. Мы сейчас проезжаем эти... Тут чуть-чуть трафика. Ну, я уже половинку его прошел. Сейчас проедем и опять вот дома я туда смотрю. То же самое. Вот, друзья. Вот этот город Хэролд. Вот на этом знаке написано. Остановился, сделал полчаса. Ветер немножко уже перестал. Это так швыряло. До Амарило 180 миль. Там заправимся. Кстати, там очень дешево. 2,69 солярка. Ну, цена на солярку дают. И там заправлюсь и поеду дальше. Смотрите. Вот такую штучку интересно. Сколько бы она заработала за год, если бы она качала. Вот, а с левой стороны у нас ветряки тоже. Так что работа идет. Двигаемся дальше. Доброе утречко. С Оклахомы, Бойс-Сити. Помните, я показывал, что тракстоп так вот чуть-чуть надо съезжать с дороги, когда ехал с Колорадо сюда на Тексас. И вот я на этом тракстопе ночевал. Вчера заехал, 2 минуты драйвинга осталось. Как раз притык-притык. Приехал сюда. Вот утро по местному 5, без 15:06, 5:45. Так что будем выезжать, будем работать. Поедем. Тракстоп полупустой. Ну, здесь хайвей, то естественно полупустой. И будем ехать дальше. Здесь вот Вестейшн Оклахомовский. Ну, сейчас закрытый, даже люди спят на нем. Туда ехал, тоже был закрытый. Сейчас закрытый. Так что выезжаем на дорогу. Сейчас наша дорога. Там где-то 100 миль до Колорадо. И до 70-ки получается где-то... это 300 майлов. Вот это на Амарило знак, как бы в городе чуть-чуть. In 1/2 mile, turn left on US 287. Вот, 287-я. Это на Амарило. А мы будем в другую сторону. Вчера проезжал, там заправился. Так что езжаем. Утренний город Спрингфилд, штат Колорадо. Вот так украсили каждый столбик. Лаус, только тут такой, что не запаркуется, это трак. Есть такие. Кстати, сам тракстоп Лаус из этого начинался, из обыкновенной заправки. Вот такой город Спрингфилд. В Массачусетсе есть большой город Спрингфилд. Миссури очень красивый. Так что есть Спрингфилдов. В этом в Иллинойсе есть. Ну и в этом Колорадо. Ехал, вот и 70-ка. Вот и 70-я дорога у нас. Вот траки едут. Вот мост. Так что прошли хайвейчик.
Подъезжаю до Денвера. Посмотрела там трафики, пробки в Денвере. До 25-ки туда выходить. Я сейчас снова по этой объездной пойду. Там она платная, ну что сделать. И аэропорт у нас вот туда с правой стороны. Огроменный аэропорт. Да, бывали мы здесь. Летали когда в Нью-Йорк, вот через Денвер летели там. Это не знаю сколько раз, но были. А вот через милю, вот видите, можно на Колорадо Спрингс, а можно на Форт Коллинз. Вон нам туда надо. На Вайоминг, в ту сторону. Где-то 100 миль до Вайоминга осталось. Еще Колорадо осталось, и будет Вайоминг. И в конце Вайоминга будем ночевать. Так что... In 1/2 mile, keep to the right on E470 Colorado Springs, and then slide right in 0.3 miles. А вот видите, Denver International Airport. Next right. Вот чуть-чуть дальше туда, Аврора. Там Unify есть. Ох, сколько я туда йогурта перевез. Очень много. Unify этот в Авроре. Slide right on E470, and then take the freeway entrance at 0.3 miles. Кстати, туда дальше 278-й экзит. 278-й экзит, там есть Тиейка. И на той Тиейке мы познакомились с дядей Пашей. Вот кто знает, кто смотрит. Вот мы на той Тиейке впервые с ним познакомились. Так что вот такое было. Познакомились. А сюда все бизнеса. Я где-то сюда ездил и выгружался. In 1/4 mile. Уже тут в конце такие камни. В конце Колорадо. Сейчас будет у нас это Вайоминг. Ой, что-то случилось. Что-то моргает, там что-то случилось. А трак перевернулся. Ничего себе, но ветер конкретный. Вау. Не буду снимать такое. Трак перевернул ветер. Вау. То ли дорога закрыта, то ли что. Траки не могут ехать. Сносит. Ай-25, что? Мне как раз туда надо. Next 79 мили. Closed. Crash 2 мили ahead. О, авария. High vehicle under 50. Короче, 79 миль, туда будет сильный ветер. Ну, я пройду, у меня 78 тысяч. Я тяжелый. И это... Да. Вау, мне придется вот так тяжело потихонечку ехать. Да, серьезно. Пишет авария впереди. Ну, скорее всего, трака перевернула, да. Скорее всего, трака перевернула. Серьезно. Зеркало, все стоит. Там дорога перекрыта, там трак перевернулся. И это. Все стоят, потому что боятся ехать. А я 78 тысяч, что мне как бы, ну, нормально. Ну как, тяжело будет ехать, оно швырять будет. Все, вот смотрите на той стороне. Все стоит. Вау. Ничего себе. Ну я такое уже видел, это не первый раз, то это... Вот это спасает, что груженый. Смотрите, моя антенна. Аж нагинается сюда. Continue on this road for 6 miles. Так ты шо. О, еще трак лежит. Вау, как его швырнуло аж туда. Смотрите, аж туда и это. Ничего себе.
О, еще один лежит. Ничего себе, уже 4-й. Я окно чуть-чуть открыла. Смотрите, уже 4-й. Вау. Вот, и он скользил сюда. Да ты шо. Я буду ехать, потому что это надо пройти. Хочу я это или нет. Тем более я 78 тысяч паунд только. Way station ahead. Я буду ехать. Вот еще один лежит. Давайте окно закрою. Вау. Или 2 здесь. 1. Фу, 2 здесь. Фу, аж плохо мне делается. Да. Уже сколько траков. А здесь, смотрите, рестерия полная. Вау. О, аж нехорошо. Ветер ложит траки. Вот, все на рестерию заходят. Вау. Здесь дорогу закрыли на Саут. Вообще. Здесь дорогу закрыли. Да, дорога закрыта туда. Там небольшой участочек получается, и все. Заехал я там на тракстап, заправлялся. Ух ты. И это... Полный тракстап. Там кто легенький, никуда не едет, все стоят. Дорога там закрыта на Саут. А сюда вот писал знак, что еще 65 миль вот такое и будет. Я очень надеюсь, что сейчас получше станет. Так что 17-й экзит вот где-то до 80-го такое и будет. Ну а что сделаешь? Смотрите, как здесь дома. Прикольно. Как будто на голом поле, да? Ничего нету. Все так. Деревьев нету, ничего нету. Ветра. Конечно, это новые дома, а потом засадят деревья, там все, оно зарастет. Ну, это нужно время. Здесь спидлимит 80. Все, погнали. Только мы можем 70. Только я еду вот 63. Не могу. Ветер сильный и швыряет сильно. Ну, трака швыряет, трейлер нормально. То трейлер у меня уже трака держит. Сюда в конец Вайоминга, еще температура 64. Солнце светит. Ну, видно туда в горах там то ли снег, то ли дождь. Смотрите. Ну, на данный момент такая красота. Ну, туда будет, завтра прохладно будет. Туда, в этом, в Биллинс, Монтана. Туда завтра буду ехать. Там будет довольно холодно. Но на данный момент сюда все хорошо. Запарковался на тракстопе, да? Баффало, Вайоминг. Трак, я и там трак. И целый ряд пустой. И здесь вон сколько пустых мест. Все пусто. Все пусто. Все, мы на ночь запарковались. Будем отдыхать. Доброе утро. Штата Вайоминг. У нас небольшой снежочек. На улице 14 по Фаренгейту. Такой снежок легенький. 150 майлов до Биллинс, Монтана. Едем. Кстати, сегодня 12 декабря. 19 лет назад
приехали в Америку. Видите, какая дата? Да, 19 лет, как один день. Много прошло. Такое. Так что едем. Первая миля, еще 51 милю. И мы будем в этом Монтане. Как вам, друзья, дорожка? Еще где-то 100 миль такой будет. Как минимум. До ближней. Дальний. Вот такая дорожка. Ну, едем потихонечку. А что делать? Ехать надо. Что, Аляска Хайвей? Какая красота у нас у Биллинсе. Снег валит. Дорога вся в снегу. Но мы едем. Вот 90-ка сейчас, 94-й, то есть будет через милю. Будем мы уже поворачивать, как бы в Биллинс заезжать. Ну, вот видите, развилка. Видите, машина эта дорогу чистит. Вау, типа с прицепом. Такое устройство и поливает, и чистит. И Мэк тянет. Ну, Мэк это такая рабочая лошадка. Она вот для самосвалов, для этого. Это очень хорошая машина. Так что Биллинс. Город Белград. Смотрите. 31. Даже мороза нету. 0, можно сказать. И вот такая красота здесь. Ну, хмарно там это, но тепло, все нормально. Еще солнышко там выглядывает. А там снег в Биллинсе. Ну, я уже смотрел дальше туда, то вот такая погода будет до Вашингтона. Даже еще убьют. По-моему, 41 будет, еще теплее. Так что сюда классная погодка. Перевал между Монтаной и Айдахо. Вот, смотрите. Дождик идет, 46 на улице. Красота. Я думаю, тут ночью может быть весело. Температура упустится и все. Может быть беда. Так что вот такая у нас погодка. Красивая. Вашингтон, спускаюсь с горы, а там внизу речка, Колумбия. Я все время ехал, вчера в Айдахо заехал, там ночевал, все время темно было. Только развидалось, вот видите, небо какое красивое. Так что мы в штате Вашингтон. 2,5 часа мне осталось на место, завтра на 6 утра выгрузка. Но я еще хочу заехать. Мы называем здесь русский магазин. Хочу там еда домашняя, хочу купить. И будем уже ждать завтра выгрузки. У нас 2 выгрузки на 6 утра, потом на 11 утра. Так что будем выгружаться.
90-ки. Смотрите, оттуда горы в снегу, как в Аляске. Такая красота. Там низинки, туман. Да, это туман. Туда горы, так красиво. Вот вам и Аляска. Я проезжаю, вот видите, вот туда прямо. Здание. Это музей. Видите, даже написано музей Flight. Так, мне дорогу надо держать. И там музей, кто живет здесь или, ну, или даже путешествует, не поленитесь, сходите в этот музей. Очень интересный. Это уже в Сиэтле, возле Боинга завода. Там 3 этажа, все про самолеты. 3-й этаж это Первая мировая война, 2-й этаж Вторая мировая война. Там есть отдел, где про космос, там про Юрия Гагарина, фотки и так далее. Там есть макет или, я так понимаю, или образец сделанной машины, которая на Луне. Которые на Луне высадили американцы. Из-за горочки не видно, прям Боинг завод. Если с той стороны ехать на Саут, оно будет видно. Вот видите? Вот самолеты, Боинги. Здесь делаются самолеты, на которых мы летаем. Вот сколько их тут всяких. Так что интересное место, интересный музей. Можете сходить, не пожалеете. Для детей очень интересно. Там даже во Вторую мировую, как советские войска, какая форма на них была, вот полностью форма есть летчика советского, там, я не знаю, так парадная, скажем так, форма, там шлемы, самолеты, ну все такое есть. Интересно. Посидеть, почитать, просто посмотреть. Там целый день проведете с детьми. Целый день мы были, как раз перед покупкой трака мы ездили. Я по-моему, говорил уже в одном из видео, что мы были. То это очень интересно. Так что сходите, не пожалейте. Ну, а я приближаюсь к второй выгрузке. Мне 33 майла осталось. Я думаю, на этом мы уже закончим этот ролик. Потому что заеду на компанию US Food, там ничего такого не будет. Я на первой был, это вообще она полупустая была. Вот 90-ка, по которой мы приехали сюда. Ничего такого, заехал на компанию, выгружают, да и все дела. Вот, сейчас будем проезжать Сиэтл, сам даунтаун. Кстати, на этой вышке, где все ходят, тоже мы были. Тоже интересное место. Там мне самое больше понравилось то, что ты стоишь как бы на стекле таком, все вниз видно, так высоко-высоко, и оно крутится, двигается все, так что там очень вид красивый с этой вышки. Сейчас я попробую притянуть вам, показать. Давайте я сначала перестроюсь. Да, тут интересно. Ну, сегодня воскресенье, видите, машин практически нету. Это вообще никого нету, скажем так. Легко ехать. Дорожка, как всегда. Такой дождик моросит. Ну, сегодня погода говорит, что сегодня целый день будет дождь. Завтра, послезавтра. Ну, сезон дождей здесь начался, то так и будет. Вот. Давайте я... невозможно, стойка мешает кабины. Стадион этот большой тоже. Оно туда больше видно. Так что 5, Сиэтл. На этом закончим. Всем всего хорошего, всем пока. Встретимся в следующих роликах.